Хоба, привет, с вами доктор Влад. Холодно у нас. 3 градуса тепла всего-навсего, а через... Я посмотрел примерно, когда помидоры-то высаживать. Ну-ка, что у нас тут? Weather. Ага, 8. Так, это дневные температуры. Сегодня 8. Да, в среду 12, 14, 5, 11. Причем 5 минус 1 ночью. Какие помидоры? Да, Толгар, ты любишь помидоры? Кушать люблю, а так нет. Ладно, погодка. Сибирь. Лукашенко пообещал провести президентские выборы до конца лета. Ребята, в России, конечно, дурдом, но этот директор дурдома Лукашенко президентские выборы будет проводить до конца лета. Ой, не могу, не могу. Ладно, смотрим дальше. На Кубани число подтвержденных заражений коронавирусом рекордно выросло. Ну, я вот посмотрел, тут еще ролики какие-то были, еще что-то. Там вообще народ, вообще пофиг, не соблюдает ничего. По барабану, по барабану. Я же вам говорил, что такое Кубань. Брак на ракете «Протон». Боже мой, кто же женится-то? Тут Собянин что-то, а и Попова. Не. Брак на ракете «Протон» будет устранен к лету. Да господи, брак на ракете «Протон». Издеваются. Ну ладно. А что устранен? Дайте-ка я посмотрю. Там запчасть какая-то, некачественная комплектующая. Да, хорошо. Пилот, сгоревшего в Шереметьево Суперджет, впервые дал интервью. Его обвинили, он сказал: я не виноват вообще, я не отступлюсь, и чего бы мне это ни стоило, какие бы риски для судьбы моей семьи не создавало, продолжу добиваться установления всех истинных и достоверных причин. Да господи, на него все скинули, да и все. И вот тут он рассказывал, что я не мог на второй круг пойти, потому что, потому. Вот. Это могло бы привести к каскадному нарастанию отказов в системах воздушного судна, что привело бы к полной потере управляемости. Да, молния, да, вдруг переход судна в режим полного ручного управления. И он в реальной обстановке оказался не таким, вот этот режим полного ручного, да, не таким, как на тренажере, а в полетах пилоты его не отрабатывали. Да. Вот так, ребята. Дальше Суперджет совершил экстренную посадку в Шереметьево. Это другой Суперджет. Это другой совершенно. Отказ левого двигателя. Улетел в Саратов. И полетел назад сразу. Совершил посадку. Пострадавших нет. Суперджет. Да. Вот он, любимый путинский. Опубликованные данные по заразившимся коронавирусом на утро 5 мая. Так, в мире уже 250 тысяч. Чего 250 тысяч? Скончались 250 тысяч. А заражено 3,5 миллиона. Это в мире. Так, а в Российке-то? В Российке что? 10 581 новые больные. Новых 10 тысяч. Ой, и всего 1356 летальных исходов. Да не может такого быть. Ну не может быть. Врут, они врут. Так. Пропавший в СИЗО бывший полковник Захарченко нашелся. Эхо, морда у него наглая. Да он и не терялся. Как это? Яндекс пишет, найдется все, а Google ему отвечает: да ничего не терялось. Так, Путин наградил Ким Чен Ына медалью. Ох, медалью Путин из бункера наградил Кима Чена Ына. Тоже в бункере. Вот двое сидят. Боятся. Еще и медалью. Ну это ж надо. Скажи мне, кто твой друг? Посольство России оценило вручение Пулитцеровской премии за статьи о Путине. Какие же статьи-то? Посольство России в Пулитцеровской премии это серьезно. Это за, писателям хорошим дают такую премию. Именно в журналистике. Посольство России в США отреагировало на вручение газете The New York Times Пулитцеровской премии за серию статей, якобы изобличающих действия российских властей во главе с президентом Владимиром Путиным. Ничего, пельмень.
антироссийские материалы, они опровергнуты официальными российскими лицами, бла-бла-бла. Ничего перемен. Вот это наступление, ребят, это да. Ранее 5 мая стало известно, да сегодня 5 мая, где же ранее-то? Стало известно, что Нью-Йорк Таймс получила Пулитцерскую премию за серию увлекательных историй, созданных с огромным риском, разоблачающих приписываемые российским властям некие противоправные действия. Вот это да. Не уточняется, какие статьи, потому что все сразу пойдут читать. Да, жулик он. 6 человек погибли при пожаре в подмосковном доме. Ну вот еще кирпичный дом, кстати. Деревня Дурниха. Тела погибших обнаружили. Ой, а тут недавно погибли 2 взрослых, 6 детей. Это в Ленинградской области. Что-то кошмар какой-то, да? Да бухают, что? Дворкович заявил, что экономический кризис только начинается. Президент фонда Сколково Аркадий Дворкович заявил, что принятые в России меры поддержки малого и среднего бизнеса в условиях пандемии коронавируса достаточны. Ходорковский вчера говорил, что 9 мая Путин возложит цветы на могилы малого и среднего бизнеса. Но основная помощь понадобится компаниям в июне, в июле. Да и тоже ничего не будет. Да нет же ничего, ребят. Ну какие меры помощи? Никаких. Президент Венесуэлы поймал 2 американских шпионов. Ох как, лично поймал. Все, карате, бах-бах. Какие-то вот, да, 2 американцев. Они играли в Рэмбо, они изображали из себя героев. Да, причем эти американцы состоят в охране президента США Дональда Трампа. О, как интересно. Да, из Лос-Анджелеса в Москву вылетел вывозной рейс с 300 россиянами. Вот дураки, да? В России запретили продажу алкоголя в жилых домах. Интересно. У нас там тетя одна продавала, но она подпольно продавала, причем там алкоголь был очень странный. Да, ну-ка, что? Это заведение общепита, расположенное в многоквартирных жилых домах. А что, такие располагают, что ли? Что-то у нас не было такого. Какие-то точки. Бизнес-джет Сечина улетел в Австрию. А вот он, Сечин. Между прочим, запрещено ведь все. С 27 марта в России в рамках борьбы с коронавирусом полностью закрыто регулярное чартерное международное авиасообщение. Запрет на выполнение полетов из России не распространяется только на грузовые, почтовые, санитарные и гуманитарные перевозки. Он санитар или гуманитарий? Ой, такая рожа. В США непогода оставила без электричества более 130 тысяч потребителей. Ребят, у нас просто сглаживается, просто холодно. Ну, ветерок, да? Вот, у нас озеро Мичиган помогает. А вот туда дальше на континент, там такие торнадо. Ой, это где? Нэшвилл, да? Нэшвилл. Теннесси. Пониже от нас. Туда дальше Индиана и дальше Теннесси. Так, 350 российских медиков отказались выходить на работу из-за коронавируса. Это в Калининграде. А пошли, говорит, вы. 100 врачей, 250 сотрудников среднего медицинского персонала. Да, это вот региональный министр здравоохранения Александр Кравченко рассказал. Ушли и все. Да потому что не Маск, ничего, как работает. Да помирайте вы. Мы, говорит, помирать не хотим, а вы что хотите, то и делаете. Илон Маск стал отцом в 6-й раз. 5 от предыдущих у него. И, что интересно, да? 5 детей, все сыновья, и опять мальчика родил. Уже жену поменял, а все равно мальчики рождаются. Что-то у него с генами не то. Надо пообследоваться. В Тюмени найден бежавший из военной части 15 лет назад солдат. Вот это да, ему 35 лет, уроженец Магадана. Значит, с момента оставления воинской части в 2004 году он проживал на территории Тюменской и Свердловской областей. Все это время он жил на случайной заработке. Ничего, пельмень. Вот это да. В Тюменской области продолжаются поиски 3 дезертиров, сбежавших из частей еще в 92 и 96 годах. Хоть 900, не 800, нет. Но ищут. Так, что у меня тут? Немножко Твиттера. Чуть-чуть Твиттера. Песков
Путину 6 мая предоставят рекомендации по снятию ограничений. Вводили ограничения, когда заболевших было 100 в день. Ужесточали, когда заболевших было 600-700 в день. А когда их больше 10 тысяч в день, готовятся снимать. Логичность и продуманность шагов просто зашкаливает. Да, ребят? Что-то непонятно. Путин великий болтун. Комментарий. Так, а это что такое? Самолет МС-21 планировали запустить в серию в 2019 году. Потом сказали в 2020, потом сказали в 2021. Теперь Минпромторг хочет получить опытный экземпляр с импортозамещенными деталями в 2022 году. А потом он еще лет 5 будет проходить испытания. Все как всегда. Вот такие у меня новости. Там много вообще-то, но я разберусь потом. Лучше музычку послушайте. Кто есть настоящий музыкант? Это Сергей Замбровский наш пишет. Это тот, от кого плясать хочется, а иногда и плакать. Поэтому прошу доктора Влада вставить в программу старинную песню «То не ветер ветку клонит» в моем исполнении. Также можно прочитать мантру о наших услугах, которые я даю в описании к ролику. Премного благодарен, Сергей Замбровский. Ну-ка, мантра. Так, гармонь «Чайка» и ее евроремонт. Проверка на звук. Человеку любой национальности мы реализуем, продадим музыкальный инструмент, гармонь или баян, в том числе без предъявления паспорта. Наджская реклама. Наша музыкальная школа предлагает к продаже новый ИБУ гармонии и баяны. Дает уроки на гармонии, баяне, аккордеоне, гитаре, ионике. Старое слово ионика из школы еще. Выполняем настройку, реставрацию русских и европейских гармоний. Телефон 0176 763 579 53. 0176 763 579 53. И еще один телефон 0821 885 7772. 0821 885 7772. Бавария, Германия. Слушайте, то не ветер ветку клонит. И пока, ребята, до свидания. До скорых приятных встреч. Дорогие друзья, я хорошо говорить по-русски. Дорогие друзья, хорошо умею говорить по-русски. Итак, моя фамилия Замбровский, я настройщик и музыкант. Я привел в порядок эту чайку, да. Перед этой чайкой были 4 ролика, или 3, или 4, под названием «Евроремонт чайки». То есть здесь были напутаны кем-то голоса, примерно 20 голосов, мне пришлось менять местами и так далее, и так далее. Теперь я эту работу закончил, и для проверки звучания и для контроля сейчас я проиграю парочку песенок.